Я думаю, что многие поняли, что такое, как получать откровение и как получить слово, проповедь или нет. Поняли? Теперь я бы хотел сегодня говорить о том, какое слово мы с вами призваны нести людям. Что должно отличать наши с вами проповеди от других проповедей и проповедников для того, чтобы мы могли быть эффективными. Вы знаете, очень много священников, проповедников в этом мире, но не слишком много, к сожалению, помазанных проповедников. Не слишком много, не очень много тех проповедников, которые переворачивают мир сверх ногами, как апостолы делали. Апостоли, первые проповедники христианства, написано о них, что куда бы они ни шли, они были всесветные возмутители. Они переворачивали мир сверх ногами. Согласно Деяния апостолов 17-6 стих. Когда они пришли в одну страну, в Фессалоники, жители этого города, они восстали, вышли на улицу и начали возмущаться. Кто вы такие? 6 стих говорит, не нашедшие же их повлекли Иосона и некоторые братьев городским начальникам, крича, что эти все светлые возмутители пришли сюда. Крича, что эти все светлые возмутители пришли и сюда. То есть на английском эта фраза так переводится. Что они кричали, что эти, которые переворачивают мир сверх ногами, пришли и сюда. Вот кем мы призваны с вами быть. Теми, которые переворачивают мир сверх ногами. Мы призваны быть именно теми, которые через слово Евангелия меняют свой мир, делают мир свой лучше. Этот мир стоит не так, как он должен стоять. Этот мир стоит головой вниз. И Бог поставил церковь Иисуса Христа здесь на земле, чтобы вернуть должное положение, чтобы поставить мир ноги вниз, чтобы приостановить зло, чтобы разрушить всякое дело беззакония, чтобы разрушить и разбить силу греха над людьми, чтобы отпустить их на свободу, и чтобы установить Царство Божие, праведность, мир, радость, вместо беззакония, вместо мира, вместо греха, чтобы принести свободу людям, душой и телом, и духом, вместо рабства ада и греха, чтобы привести народа Божьего в жизнь абсурдную, хорошую жизнь, чтобы сделать их жизнь не только процветающей, но жизнь с избытком, чтобы это была жизнь, где будет течь, который течет мед и молоко. Вот наше призвание. Жизнь, которая фокусирована на служении Творцу, Господу Богу своему. Вот наше призвание. Но мы не можем отрицаться также от того, что слишком много проповедников этого не достигают. Мы делаем какие-то маленькие дела, потому что наши слова не всегда убеждают, не всегда привлекают, не всегда склоняют колени людей перед Христом. Но давайте посмотрим жизнь Иисуса. Как Он смог склонить колени людей мира до сих пор, всего мира, перед Ним. 3 миллиарда из 6 миллиардов, которые живут на земле, исповедуют христианство.
склонили голову перед Иисусом Христом. То есть Иисус был выдающимся проповедником. Он был успешным проповедником. Он нес слово, которое побеждали мир и царство, и царей. Какое это слово? Давайте откроем с вами Евангелие от Луки, 4 главу. Я еще говорить вам сегодня о том, как преподнести то слово, которое Бог открывает вам. Мы говорили в прошлый раз, что Бог будет открывать нам слово, если мы будем молиться, если мы будем искать Его лицо, если мы будем провести с Ним время. Теперь Бог вам это открыл. Говорили ли мы о том, что как строить проповедь, да? Видение, основное заключение. Мы говорили об этом все, да? Мы говорили, я говорил, может быть, пропустили. Вот. И мы говорили также о том, что нужно симфонию использовать, как это развивать. Мы говорили о том, как это связать с жизнью, нет? Да, хорошо. Значит, вам надо брать все проповеди. Это все мы говорили. Теперь, как это говорить, чтобы оно было эффективно, чтобы оно принесло плод, чтобы оно было не просто слово человеческое. Сделайте меня тише. Евангелие от Луки, 4 глава. Посмотрим жизнь Иисуса. Давайте будем читать с 15 стиха. 4 глава Евангелия от Луки, 15 стиха. Он учил в синагогах их и от всех был прославляем. Это особое дарование и особая сила слова нужно иметь, чтобы иметь такой результат, как Иисус. Чтобы учить и проповедовать так, чтобы все хвалили Тебя. Что не только хвалили, чтобы все славили Тебя. Чтобы все были в восторге. Чтобы все склонили голову. Чтобы все восторгались. Это то, что случилось с Иисусом здесь. Написано, что от всех Он был прославляем. Все прославляли Его, все благодарили, все восторгались им. Он учил, проповедовал, и такой эффект. Да, вы поймете, если вы будете читать дальше, что не все любили то, что Он говорил. Что даже хотели Его побить камнями, но все до одного восторгались. Хотя они Его не любили то, что Он говорил, но то, что Он говорил, поднял народ, возмутил воду. То, что Он говорил, заставлял их восхищаться Иисусом. То есть ты не мог не говорить «да», как бы я ни думал, какое бы ни было мое мнение, какие бы ни были мои взгляды, но это человек одарованный. Это человек, да, что-то у него есть. Может быть, я с ним не согласен. У меня другие точки зрения. У меня другое уверование. Но там что-то кроется. Что нам обладать? Чтобы вот так, чтобы именно это была реакция людей на наши с вами проповеди. Если это будет, если мы сможем достигать эту цель и это уровня проповеди, то что люди будут вот так реагировать, то у нас будет другая проблема. Проблема не будет в том, будет ли у нас церковь расти или нет. У нас будет совсем другая проблема. Какая? Куда идет? Куда деть людей, которые будут приходить? И сегодня я хочу говорить с вами об основном факторе действенности слова Иисуса. Основной фактор, который
сделал слова Иисуса отличающиеся слова. Теперь посмотрите 20 стих. И закрыв книгу, и он читал из книги, он открыл книгу, читал, и когда он закрыл книгу и отдал служителю, сел, и глаза всех в синагоге были устремлены на него. Вы видели эти два стиха? Вы замечаете их, какие они весомые? То он был прославляем всеми. То тут что? Глаза все были устремлены на него. Какое-то помазание было на него. Что-то было там. То, что он считал, они не понимали. Это было слишком жесткое мясо для них, слишком твердая пища для них. Но несмотря на это, никуда не денется. Они ничего не смогли делать от того, чтобы восхищаться. Они настолько восхищались, что они не могли убрать глаза с него. Я думаю, что у вас всех были такие состояния в жизни, когда вы слушаете проповедника, или он даже уже не проповедует. Вот. Ладно, когда он проповедует, так легче смотреть. Потому что вы смотрите на проповедника. Но когда он уже вышел, он уже сел, он уже закрыл книгу, он уже усидел на своем месте, и все равно люди не могли убрать из его глаза. Значит, что-то было в эти его слова, которые достало людей. Но достало. Мы хотим тоже выяснить, как вам достать людей, или как говорят? Достать людей. Доставать людей своей проповеди. Я? Ты очень доставил людей. Так, чтобы они будут взглянуть на тебя неотрованными глазами. Оторвать, чтобы они не смогли глаз. Я думаю, когда это у нас будет, то точно Украина спасется. Но у Иисуса это было. У Иисуса это было. Но почему же это было так? 22 стих. И все засвидетельствовали ему это. И дивились словам благодати. И дивились словам благодати, исходящим из уст его. И говорили, не Иосифов ли это сын? Запутали совсем. Удивились. И говорили, не Иосифов ли это сын? То есть все засвидетельствовали, что? Все засвидетельствовали, написано там 22 стихе. И что? Дивились именно словом благодати, исходящей из уст его. Вы должны замечать такие вещи. Это сильнейшие вещи, это тайные вещи, сокровенные вещи. Они не просто так дивились, о как. Но они заметили то, что привело их к удивлению и изумлению. Было что-то конкретное, что привело их к изумлению. Именно слава благодати. Друзья, вы поймите, вы согласитесь со мной, что в Киеве вообще-то очень много слов произносится. Очень много. Нам не то, что нет у нас недостатка в демагогах. Их хватает, так. Кто, у кого из вас есть телевизор дома или радио? А газеты продаются в Киеве или нет? Сколько уж? Слова, у нас нет дефицита в словах. Все говорят и говорят. Произносят слова с утра до вечера.
Все 50 миллионов произносят какие-то слова. Все говорят что-то. Но мало от кого исходит слово благодати. То, что составляет, чтобы око и глаза все были прикованы к тебе, это не просто слова, как вода льется с экрана. Никого не удивишь водой, все есть экран дома. Экран дома. Но потому что те слова, которые выходили с него, были другие совсем. Они были слова благодати. Именно вот это, этим они удивлялись. Именно это есть то, почему они устремили глазами к нему. Именно это сделало так, чтобы они прославили все. Он говорит совсем отличательные слова. Его слова были абсолютно другие, чем другие говорят. В этом слове были соли. В этом слове были мед. В этом слове была благодать особая, которая растаивает сердце. Слово благодати. Алло. Друзья, вам нечего быть проповедником, если вы не будете нести людям слово благодати. Мы не носим слово удрученное. Мы не носим удручение, или как называется? Удручение. Мы не носим слово угнетения людям. Мы не носим слово оковы людям. Мы не носим людям слово разочарование. Мы не носим слово, которое бьет людей. Бишевание людям. Мы не носим слово осуждение людям. Ты такой, никакая, не такой, никакой, это самое. Нет, мы не носим это людям. Мы носим слово, что ты можешь. Хорошо выглядите. Улыбнись. Ты образ Христа. Ты его подобен. Ты его образ. Ты любимый. Ты важный. Вот слова, которые мы не носим людям. А мы слова благодати. Слова благодати. Откуда мы это знаем, это слова благодати? Они написаны в 18 стихе. Ибо Он помазал меня благовествовать, что Он делает, что Ему делает. Дух Господень на мне, ибо помазал меня благовествовать нищим. Видите, это не слова удручение, это не слова осуждения. Благовествовать, сделать хорошо. Благовествовать нищим, послал меня исцелять сокрушенным сердцем. Исцеление это не слово удручения. Исцеление это не слово подавление. Исцеление сокрушенным сердцем это не слово разочарование. Все радуются от того. Аминь. Послал меня исцелить сокрушенных сердцем. Проповедовать пленным освобождение. Проповедовать освобождение пленным это не слово удручения. Это не слово оковы. Это не слово бишевание. Нет. Проповедовать пленным освобождение это хорошее слово. Это слово помощи. Это слово веселья. Это слово радости. Слово благодати. И так далее, и так далее. Открытие темницы – это не слово удручения, это слово благодати. Исцелить сокрушенным сердцем – это не слово удручения, это слово благодати. Какое слово ты несешь людям? Посмотри на себя. Исследуй твое сердце. Какое слово ты несешь людям? Ты носишь людям. Ты несешь людям. Сегодня хорошее слово, слово ободрения, а завтра опять бьешь их по голове. Послезавтра опомнился, сказал что-то нормальное, а потом кто-то раздражал. И опять погнался за народ. Они удивлялись словом благодати его. Они удивлялись словом благодати его.
Amen. Но слово благодати не только идет от того, что мы говорим положительные вещи. Слово благодати это тоже идет от того, что несет это слово. Это слово, которое несет благодать. Что такое благодать? То, что я не заслуживаю, это слово мне дает. Что такое благодать? Благодать, слово это мне помогает делать то, что я не мог бы делать. Что такое благодать? Это слово способствует. Что такое слово благодати? Это слово, которое меня поднимает выше моих обстоятельств. Что такое слово благодать? Это слово, которое меня видит себя, делающее то, что я думал, что никогда бы не делал. Что такое благодать? Слово благодати? Это слово, которое меня поднимает из пораженного и делает меня победителем. Что такое слово благодати? Это слово, которое меня способно принять незаслуженное всего. Незаслуженное, чтобы не полагаться на свою силу. Что такое слово благодати? Это слово, которое меня освобождает от борьбы, излишней борьбы, излишней недовольства себе, излишней сражения, излишней старания, излишней возмущения и измученности. Что такое слово благодати? Это слово, которое начинает мне дает знать, что это не то, что я могу, это то, что он может. Что такое слово благодати? Это то, что мне дает мир и покой, чтобы отдохнуть, что все равно я не смогу. Но он может все, ему все слава, честь и хвала во Христе Иисусе. Аллилуйя. Что такое слово благодати? Это слово, которое дает вам благодать. Устремились на него, потому что он говорит слово благодати. Алло, чтобы быть эффективным проповедником, такой, как Иисус, нужно научиться говорить слово благодати, а не слово удручения. Посмотрите, кто-нибудь читайте мне это 18 стих еще раз. Интересное событие вы там найдете. Нашу я сам прочту. Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня благовествовать нищим и послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождением, пленным слепым прозрение, отпустить измученных на свободу, проповедовать лето Господне благоприятное. Что это такое? Если мы будем читать Исаия, 61 глава, то мы увидим, что там не закончено это стиха. Это кусочка была вырвана из контекста, из предложения. Это предложение заканчивается так. И чтобы проповедовать лето Господа благоприятное, и что? И демщение Господа Бога нашего. Но Иисус, как только что Он дошел до демщения, Он закрыл Библию. Ему это не его призвание проповедовать демщение. Он призвал проповедовать слово благодати. Вы не задумались об этом? Он не остановился там, слово лишним благовестие. Он там не остановился. Исцеление сокрушенным сердцем, на этом не остановился. Открыть темницы, на этом не остановился. Слепым открыть глаза, на этом не остановился. Выпусти пленным на свободу, на этом не остановился. Проповедовать лето Господень благоприятное, и даже на этом не остановился. Но вот на этом, после этого он не пошел дальше. Мщение это понятно всем. Суд это понятно всем. Но он говорил, если кто не уверует в Сына, не я осуждаю его, слово это осуждает. Написано, кто поверует в слово, вы будете иметь жизнь вечную, но кто не верит, то уже осужден. Но он не делает акцент на осуждение. Он не делает акцент на ад. Он не делает акцент на погибели. Он не делает акцент на смерть. Он не делает акцент на уничтожение. Сын человеческий пришел, чтобы дать жизнь, а не чтобы собрать ее. Чтобы спасать, а не чтобы погубить. Аллилуйя. Демщение Господа. То есть проповедники демщение.
Лето! Аллилуйя! Лето благоприятное. Вот что мы такие. Слово благодати. Мы проповедуем лето благоприятное. Так мы проповедуем лето благоприятное. Лето благоприятное. Не просто какое-то лето. Не просто лето, когда землетрясение будет. Не лето, когда все голоду помрут все. Не, благоприятное лето. Аминь. Поймите меня правильно. Я не говорю, что мы не проповедуем балансированное Евангелие. Я не говорю, что мы не предупреждаем людей от последствия их решения. Мы это говорим, но это не то, к чему мы призваны проповедовать. Есть некоторые только день мщения и судей видят Библии. Но не в этом, это всего лишь предупреждение последствия. То, что ты отверг света, ты попал в тьму. То, что ты не принял, ты осужден. Ты не об этом мы проповедуем. Он говорит, я принял проповедовать не мщение, не разрушение. Не, мы его восстановители разрушенности. Мы заселиваем пустыни вековые в общем деле. Аминь. Слово благодати его. Но в то время люди были в ужасе. Потому что перед ним стоял фарисей. Они проповедовали что до того времени? Одни страхи. Одни страхи. Одни мщения проповедовали. Ты подумаешь, что Бог, Он такой злой, что Он ждет с неба, чтобы тебя по голове... Да. Они вот только этими проповедовали. И поэтому, когда Он принес слово благодати, они были, никто не ожидал. Во! Они хотели его убить за это. Но зато они прославляли его. Да? Они на него устремили глаза свои. Они не могли ничего поделать об этом. Слово благодати. Вот почему мы любим людей. И когда он говорит, я ему спрашиваю, какой заповедь слушать? Выполнить. У нас 10 заповедей Моисей дал. Не блуди, не то, не делай то. А он говорит, я вам даю только одну. Любить. Не воруй, не то, не другое. Он говорит, нет. Потому что кто не послушает субботу, тот будет по закону, кто не послушает. Нет, люби! Лето благоприятное. Лето благоприятное. Лето благоприятное. Благодатное лето на украинском. Лето. Аминь. Будьте проповедниками слова благодати. Вам это нравится? Кто из вас пришел в церковь удрученным и подавленным полностью? Как вы поднялись? Слово благодати. Потому что кто-то сказал Иисус, а я вам скажу, даже если вы придете в церковь, в другую церковь, Иисус спас вас. Если не будет звучать постоянно слово благодати, я гарантирую вам одно, вы отпадете. Вам потом надоело ходить в церковь. Вам будет стенать. То есть вы будете, просто будете удрученные, будучи ходящие в церковь. Вам захочется укрыться куда-то, убежать откуда-то подальше. Слово благодати. Слово благодати. Это с одной стороны. Но с другой стороны, друзья, для того, чтобы это слово, с этой стороны, потому что он нес слово благодати, это с одной стороны, но это еще не все, почему у него был результат, потрясающий результат. Еще одна причина. Посмотрите 32 стих. Там есть или нет? И дивились учению его.
ибо слово его было чем? На властью. Слово первое, которое дали Иисусу, внимание, чтобы его приковали к нему глаза, и чтобы прославили его все, и чтобы, устремили к нему глаза. Это потому, что он говорит слово благодати. Во-вторых, слово его было со властью. Именно слово его. Слово его. Слово его. Слово его. Мир ждет лидеров. Лидера. Мир ждет людей, за кого они могут последовать. Люди ждут, мир ждет людей власти. Прежде чем мир последует за тобой, они хотят знать, что ты знаешь, о чем ты говоришь. Что ты уверен в себе, что ты уверен сам в то слово, которое ты пытаешься нести. Ты же убеждаешь их, что вот это слово, вот это Бог, вот это Христос поможет. Но если ты там говоришь об этом, как будто ты сам не уверен, никто за тобой не последует. Люди хотят видеть, что ты уверен в то слово, о котором ты говоришь, что ты сам веришь в это. Прежде чем последует за тобой. Ты должен говорить это с убежденностью, с уверенностью, с такой властью, что люди, даже если они не поняли, на каком языке ты говорил, они все равно последуют за тобой. Они не понимают что-то. Но если ты будешь говорить, знаете, действительно, я вам точно говорю. Написано, люби Господа Бога своего всем сердцем своим, всей крепостью своей, всем разумом своим. Это должна проповедь Евангелия, должна охватить всего себя. Слово, крепостью, тело должна была задействована. Всем разумом твоим, всем духом твоим, сердцем твоим. То есть ты должен так проповедовать, что не только твое сердце дрожит, но и твое тело. И твое голова, разум вместе с тем. Аминь. Полная отдача, когда полная отдача есть тем, то, что ты говоришь, когда будет видно, даже сквозь твои слов, будет видно эта власть. То, как ты преподносишь это слово, эта власть будет видна. Если ты не можешь, и ты не готов говорить со властью, ты не готов быть проповедником. Ты будешь батюшкой, может быть. Какой вы выберете? Какой вы себя выбираете? Можно стать хорошим батюшкой. Но тогда куда мы денем эти женщины прекрасные наши? Их же не возьмут в расу. В расу же не оденут они. Поэтому вам некуда деть себе. Как только быть хорошими, пастырями, проповедниками, которые будут говорить со властью. Говорить, как будто вы знаете, о чем вы говорите. Вы уверены, в чем вы говорите. Иисус был таким. Однако, вы знаете, что Иисус не только говорил вот эти слова, как будто делал вид, кричал. Если ты только кричишь без власти, люди все равно знают разницу. Вы знаете, есть такие проповедники, которые иногда попадаются нам. Приезжают сюда, говорят, что все, думают, что вся власть только в криках. И начинают повышать голосы, как будто нас школьников своих там. И говорят, почему вы не понимаете это? Мы же говорим, почему вы не понимаете? Вы понимаете? Аминь, скажите, аллилуйя. И кричат, что он хочет говорить, я так и не понял, что он хочет. Но разве вы не понимаете? Я говорю, что понять?
Бог сейчас будет двигаться. Бог сейчас будет... Но пускай двинется. Ну. Вы сейчас увидите сам, скажи, Амис, говорил Амис. А потом, что пускается спокойно со сцены и все. А это интересно. Если кричат, то уже за властью. Потому что если бы Иисус кричал без власти, посмотрите, что бы случилось. Без власти бы там, оказывается, там скрывался какой-то без. Без бы, конечно, бы не вышел. И бы налетал, он бы без бы просто запрыгнул на него. Но посмотрите, с 32 стиха, там написано, и дивились учению его, ибо слово его было со властью. И не только так кажется, а на самом деле. Откуда мы это знаем? Потому что был в синагоге человек, имевший нечистого духа бесовского, и он закричал громким голосом. То есть не только от того, что Иисус кричал, они знали, что там был он с властью, а потому что результат, власть повелевает. И там был нечистый дух, который тут же свидетельствует им. Факт, подтверждение. Оставь, что тебе до нас Иисус Назарянин, без чувствует власть. Ты пришел погубить нас. Знаю тебя, кто ты, Святой Божий. Видите, он даже знает. Дьявол знает, когда власть есть. Когда вы приходите в любую страну, любой город, все бесы, которые там знаешь, если вы приходите с властью или нет. Как приобрести эту власть? Два способа. Первое. Вы должны научиться, как называется, когда вы хотите чистить одежду, но не сразу, вы воду сначала оставляете на второй день. Ну, замочить не то слово. Загрузить. Тогда вы должны погрузиться в Бога, прежде чем выйти. Погрузиться хорошо в Бога, как Иисус. Каким образом Иисус это делал? В первом стихе, в этой же главе, 4 главе Евангелия от Луки, он молился, он был с Богом, он уделил время тому, чтобы быть с Богом. Молитве и посте. Он не только, почему я использую слово погрузиться, он не только молился час, 2 часа, или молился полчаса, он молился максимально, тем больше ты грузишься, ты углубляешься в Бога, тем более эффективнее у тебя будет, тем больше его власть будет сопровождать тебя. Он углубился в Боге в протяжении 40 дней. И поэтому, конечно, когда он вышел оттуда, у всех было на устах. Это есть первый способ. Молитва и посты. Поэтому я говорю, что до того, как вы получите слово откровения, допустим, я только что начинал проповедовать, я понял, что у меня вообще нету никакого шанса, чтобы быть успешным. Я жил в Беларуси, я вообще не знал, как Иисус по-русски. То есть у меня был настолько плохой русский язык, что я не знал, что такое Иисус по-русски. Или спасение. И я должен проповедовать. По-русски проповедовать. Вы прикиньте себя, как некоторые из вас, если по-украински, даже поставить вас сейчас говорит, а у вас будет ужас какой-то. Тем более, чтобы это то, что вы знаете украинский. Но, а как я тогда? Если Иисус Христос, я даже не мог говорить. Я должен по-русски проповедовать. Поэтому что я делал?
Я пошел перед каждой проповедью, я молился от 4 до 6 часов подряд. Потому что я понимаю, тем больше я погружаюсь в Бога, тем меньше меня остается. И тем больше его проявляется. И тогда и русский язык приходит на место, и падежи приходят на место, и так далее. И слова какой-то находятся. Серьезные вещи. То я отложил все мои деятельности другие. Я был студентом. Но когда я знал, что я должен проповедовать, я отложил все занятия, все делал. Только чтобы угрузиться Богу максимально. И теперь я не делаю это. Но потому что я сейчас более занят на каждом шагу. Но потому что я это делал в протяжении несколько лет. Если вы будете молиться по 4 часа несколько лет подряд, 3, 4, 5 лет, то вы обнаружите, что вы уже будете посажены на таком измерении духа, что оттуда отпустить будет тяжело. Вы уже будете просто постоянно на таком измерении, что теперь мне уже не надо вот так делать. Теперь достаточно мне молиться по 2 часа в день, чтобы поддерживать это состояние. Я уже поднялся на таком-то уровне, что оттрепещет. Потому что я это делал от страха вообще-то, от чувства несостоятельности и неполноценности. Но это хорошо. Тем больше вы чувствуете себя несостоятельным, тем больше прибегаете к Богу, и тем сильнее вы становитесь. Двигатель. Но то, что я заметил, когда я молюсь вот так 3-4 часа, а потом остальные 2 часа стараюсь в слове. Я готовлю мою проповедь на английском, потом беру Библию на русском, потом все перевожу только по словам Библии. И по моим русским языком разговорным. И поэтому я уже знаю, а потом я репетирую, прохожу через эту всю проповедь, пока они не войдет во мне, становится моим счастьем. Что мне даже, если нужно будет наизусть делать, но не наизусть, я не выучиваю их наизусть, я просто пытаюсь, припитываюсь этой проповеди. Просто вижу себя духовным образом. Это самое, что я прохожу, вижу себя, как я проповедую эти проповеди, какое местописание, какой цитат, там, какие мысли, и это просто пропитывается во мне слово. Вот, когда я уже становлюсь на сцене после такого слова, вот, которое уже пропитано в мое естестве, то дерзновение, оно уже становится как естественное, это самое. То есть дерзновение просто становится само собой. То есть я начну просто как лев там. И в тот момент, после того, как я молился вот так, когда я стою здесь, я еще могу переживать чуть-чуть. Но как только что я вот так поднимаю на сцене, любое место, куда сейчас я уже этого не чувствую. Но тогда Бог так меня миловал. Что как только что я поднял на сцене, я вижу эту проповедь перед собой, я представляю, что я буду говорить, и как только что я стою вот так, на меня находит как будто одеяло накрытое, просто как будто наброшено на меня одеяло. Я другой человек. Как будто какое-то веяние покрыто. Я стою, никакой уже ни страха, ни переживания, никакой, ни русский язык. Я уже стою, как хозяин мира. Тем больше вы погрузите в Бога, тем больше власти Его будет сопровождать вашего служения. Потому что Иисус говорит, что некоторые, не будьте как некоторые, отойдите сюда и отдохните чуть-чуть. Вы помните Марка 6? Потому что некоторые ходят туда-сюда и никогда им отдохнут. Вы не знаете это место, да? Давайте откроем с вами. Марка 6, 30-31 стихи. Марка 6, 30-36 стихи. И собрались апостолы к Иисусу, и рассказали ему все, и что сделали, и чему научили.
Он сказал им: пойдите вы одни в пустынное место. Он учит своих людей уединиться с Богом. Вот тайна их успеха. Они имели какой-то результат, и они уже рассказывают: вот мы такие, вот. Они дилетанты. Соберитесь, пойдите, уединитесь куда-то там, что? А вы рассказываете свидетельство. Вот там бесы повиновались, покаяние приняли. Вы же не только сегодня хотите иметь какой-то показать, вы же хотите постоянно, чтобы такие силы и такие знамения сопровождали вас. Так пойдите на уединение. Пустынное место одни и отдохните немного, ибо много было приходящих и отходящих, так что и есть им некогда было. Суетой поглощение. Тут говорится о том, что время уединения не только место молитвы, это еще есть место отдыха, когда ты отходишь от труда, когда ты насыщаешься. Я, допустим, люди думают: как я живу еще до сих пор? Я сплю примерно 4 часа в день, а потом где-то по машине, где-то потом досыпаю где-то еще час. Люди думают: как я еще стою на ноги? Причем еще свежий, большинство времени свежий выглядит. Потому что я нахожу время вот такое. Потому что много ходят, приходят и уходят, отходят, написано. Что даже им некогда уединяться. У меня есть время уединения, где я могу быть с ним, молиться максимально, отойти от всех дел и отдохнуть хорошо. И отдохнуть качественно. Поэтому, когда я уже выхожу, даже не очень спать, даже эти 4 часа уже много будет. Потому что я уже 2-3 дня сплю хорошо. Если вы хотите, чтобы ваше слово было совластно, вам надо быть свежими. Это тоже нужно. Потому что усталый человек не может говорить совластием. Хорошо, мы говорили об одном только в основном. Мы говорили о молитве, о том, что максимально углубиться в Бога, молитве спасти, и это будет дать власть вашим словам. Второе, то, что еще нужно, чтобы ваше слово было со властью, это то, что вы должны так же, как вы углубляете в молитве, углубляться в Боге. В слове, прошу прощения. Вы должны углубляться в слове. Иисус занимался словом. Почему? Потому что если вы не будете углубляться в слове, вы не сможете видеть Бога. Когда Иисус говорит, что то, что я делаю, это всего лишь того, что я вижу у Отца. Где Он видит его? Написано, что то, что написано обо мне, то, что написано в Писании, это то, что свидетельствует обо мне. Слово есть основной путь, как Бог хочет, чтобы мы его видели. Поэтому, когда вы читаете Слово, вы должны видеть, что Бог хочет мне показать о себе в этом местописании. Что Он хочет мне сказать о себе, о Его характере, о Его поступках. Что Он хочет мне, какой черты Его характера Он хочет мне рассказать и показать. Евангелие от Луки 2 главе поучительный пример для нас. Как Иисус гнался за Словом. Слово было приоритетом в Его жизни, друзья. Аминь. 46 стиха написано: через 3 дня нашли Его в храме, сидящего посреди учителей, слушающего их и спрашивающего их. 47 стих написано: все слушающие Его дивились разуму и ответам Его. Вот отношение ученика. Он не пошел туда, чтобы он не говорит: вот я сын Божий, значит я все вас теперь буду переучивать. Написано, что он сидел, как ученик сам, слушая
Потому что у многих из вас, вы думаете, что когда он пошел туда, когда его нашли в синагоге, что это он наоборот учил. Нет. Слушая. Потому что потом, вы помните Евангелие от Марка, 7 глава, он потом говорит, Иисус говорит своим ученикам, идите сюда, смотрите, как вы слушаете, чтобы разуметь. Много мест Писания говорит, смотрите, как вы слушаете. Иисус понимает, что пока ты не услышишь, разумение не гарантировано. То, как ты слышишь, ключ к тому, к чему ты разумеешь. Поэтому Иисус сам тренировал себя в этом искусстве. Искусстве и способности принимать, слушая. Причем не только слушая их, написано и спрашивающего. Боже мой. Каким еще Божий способ, каким еще способом побыстрее учиться, как задавать вопросы. Поэтому напишите, когда речь идет о Слове Божьем, вы не только должны считать, как пароход или паровоз. Вы должны останавливаться иногда и задавать себе и Богу вопросы. Духу Святому, почему так написано? Что Бог очень мне так с этим сказать? Почему это так? Какое место Писания это подтверждает? И так далее, и так далее. Вопросы. Потому что просящий получает. Сколько вопросов вы задаете, знаете, определяет, сколько вы будете знать. Потому что на что вы задали вопрос, только на этом вы получите ответ. Так что, читая Слово Божье, научитесь задавать вопросы Духу Святому, который с вами, самому себе, рассуждая о Слове и размышляя о Слове. Когда это будет, тогда просто потоком Слова будет течь через вас, постоянно. Это власть само по себе. Когда вы владеете Словом, это уже само власть. Вы заметили? Те, которые знают Слово, которые просто вспоминают и знают, это уже сама власть. Так что две ключи, как получить власть. Углубляться в Бога в молитве, пастор, и углубляться в Бога в чем еще? Алло? Вы здесь? То, как вы будете говорить, во много зависит от того, какой результат у вас будет в служении. Потому что написано, что они удивились его словам, что он учил, как власть имеющий. Марка 1:22. Марка 1:22. И дивились его учению, ибо он учил их, как власть имеющий, а не как книжники. Видите как? Тем смелее вы говорите, тем больше вероятности, что люди пойдут за вами. Даже такие сумасшедшие, как Сталин, Гитлер, как это итальяне называют, Муссолини и так далее. Потому что они говорили и кричали за властью. Как будто мы победим, мы возводим мир. Их народ последовали за ним. Люди любят людей власти. Как люди, которые говорят с авторитетом, с властью. Они хотят знать, что вы сами уверены в себе. Потому что, я вам скажу, 90% людей, они не уверены в себе. Поэтому они не знают, что, как. Поэтому они ищут, чтобы найти людей, которые уверены в себе, чтобы за них пошли. За ними идти. Они, которые из вас, вы боитесь. А если я вас горжусь, Бог позаботится об этом. Сначала будь человеком. Только когда ты будешь человеком, ты можешь потом сгодиться. Ты еще даже не состоялся, ты боишься о гордости. Бояться о гордости должны те, которые уже что-то имеют. Вы знаете, что такое гордость? Я вам скажу. Гордость – это то,
когда человек начинает о себе думать и размышлять больше, чем он есть на самом деле. А кто из вас знает, что многие из нас даже еще не достигли половину того, что мы есть во Христе Иисусе на самом деле? На самом деле во Христе Иисусе нам надо еще растянуться и растянуться. Вот почему написано, чтобы Римлянам 12 глава 30 стих, чтобы мы не думали больше того, что то есть по мере веры, которое дано каждому из нас. И 1 Коринфянам 4 глава 7 стих написано, чтобы мы не думали сверх того, что написано. Вот наш стандарт, не от того моего происхождения, не от того, как я есть, или от того, сколько у меня в счету, не от того, насколько я могу красноречивый, не от того, грешил я вчера или упал, или не упал, не от того, что написано. Вот то, что написано, это моя мерка, и дар меры дара, который я получил. Или вы хотите, чтобы я вам показал это место? Показать? Давайте, первое. Римлянам 12:3. По данным мне благодати, всякому из вас говорю, не думайте о себе более, нежели должно думать. Но думайте скромно по мере веры, какую каждому Богу делил. Что такое думайте скромно? Нет, не как Бог. Думайте скромно. Это значит, что думай по мере какой дар и веры Бог уделил. Вы поняли? Но думай. Теперь послушай еще раз. Давайте будем сейчас слово по слову. Римлянам 12:3. По данным мне благодати, он подсказал пример. Как я говорю, как я заявляю, на каком основе я провозглашаю того, что я провозглашаю. По мере мне дано благодати. Оно уже есть у меня. Говорить, что я не такой, заморша и так далее, это не дотянуться. Это уменьшить. Но я говорю по мере того, он максималист. По мере того, той благодати, которую он получил, он максимум говорит. Но дальше. Всякому из вас говорю, не думайте о себе, и предупреждает нас, не думайте о себе более, нежели должны думать. Стоп. Не думайте о себе более, нежели должны думать. Что это обозначает, друзья? Обозначает ли это, что не думайте вообще о себе? Потому что я так думал раньше лично. Я думал, что ты начинай думать о себе, что ты такой красивый, ты такой самый, ты такой мудрый, ты такой самый, что загрешил. Или возгордился. Но вдруг возгордился. Не дай Бог. Ну вдруг, не дай Бог. Я буду вообще лучше думать, что я никакой, я плохой, я сухой. Но это неправильно. Опущусь на нулю. Женщины, думайте нормально. Вам дана вот такой. По той фигуре, которую Бог дал. От большой, от маленькой. По той думайте. Не думайте, что вам надо быть маленькой. Нет, кто сказал? По той не думайте. Если им дали поменьше, это им не повезло. А мне повезло побольше. Пускай они думают по их мере. Я буду думать по своей вере, ну. Вот видите, из-за того, что люди не понимают Библию, поэтому они комплексируются. Это ерунда. Они пускай не читают Библию. Думай по твоей вере. Это хороший пример для вас, чтобы знать. Послушайте дальше. По данным мне благодати, всякому из вас говорю, не думайте о себе
о себе более, нежели должно думать. Значит, вообще-то ты должен думать о себе. Ты должен думать о себе. Но ты должен думать по той мере того, что тебе открывается. То, что написано, не все написано, что тебе открыто, но по мере того написанного, что открыто тебе. По тому мере откровения, которое ты получаешь. По той мере твое общение с Богом. По той мере уровня духовного роста, который ты достиг. Думай свободно на этом уровне. По мере. Но думайте скромно. Что это значит думать скромно? Что это обозначает? По мере, вот пастор говорит, по мере этой веры. То есть, ты скромно Бога, значит, думай по тому, как написано о тебе. По мере того, как написано. Думайте скромно, по мере веры, по мере веры. Вера. По твоей вере, так и говори, не скромнейший. Вот почему вера ваша не работает. Я скромно, вот почему и не получается. Какую каждому Богу делил. Значит, мы должны думать. Но думать потому, что у меня пока есть. Потому что вера, которую я имею. Вы верите, что Украина спасется, или вы не верите, вы только повторяете слова пастора. Это другое дело. Но если ты веришь, думай. Планируй. Делай планы. Чертежи делай. Как ты будешь это делать? Думай об этом. 1 Коринфянам. Ибо кто отличает тебе, что ты имеешь, чего не получил. Стоп. 6 стиха. 4 глава. 1 Коринфянам, 4 глава. 6 стих. Это, братья, приложил я к себе и Аполлосу ради вас, дабы вы научились от нас не мудрствовать сверх того, что написано, и не превозносились один перед другим. О чем речь идет? Не написано, что не думать, но не думать сверх того, что написано. Не мудрствовать, того, что написано. То, что написано, это наш стандарт. Поэтому то, что написано, это то, чем я стартую. То, на чем я равняюсь. Но то, что написано, должно открыться мне. По той мере того написанного, который я получил. Поэтому я не горжусь. Я говорю то, что мне открыто. Аминь. То есть вот источники, как говорится, власти. Но еще есть то, что я хочу, чтобы вы знали, что у всех вас уже есть власть. Это третий источник власти. Откройте, пожалуйста, Марка. Скажите, у меня уже есть власть. У меня уже есть сила. Знаете, потому что многие люди, они постятся 40 дней, 20 дней, 30 дней. Вы знаете за что? Чтобы они имели силу или власть. Но как вам сказать, тебе не надо просить это. Ты постишься, общайся с Богом, чтобы познать Бога. Чтобы Он открыл тебе Его планы, Его пути. А власть будет следовать за тобой автоматически. Мы не просим власть, оно уже есть. Мы только укрепляемся в власти. Мы стоим во власти. Давайте я вам покажу, что у вас уже есть власть. А то, что у вас уже есть сила, это понятно всем. Деяния апостолов 1:8. И вы примете силу, когда зайдет на вас Дух Святой. Дух Святой на кого уже зашел? Значит, вы приняли силу. А если ты еще будешь поститься 40 дней, чтобы сила пришла, но постись. Мы постимся 40 дней за другой, чтобы познать его, чтобы получить направление от него, чтобы слышать от него, чтобы укрепиться в нем. Марка 3 глава, 13 стиха дальше. Потом взошел на гору и позвал к себе, кого сам хотел. Кого Бог позвал к себе? Меня Он позвал к себе. Кого?
Здесь Бог говорит, что Он позвал к себе только тех, кого Он хотел. Слушай, если ты уже пришел к Богу, если ты дошел до Христа, значит ты есть Его возжелаемый, желанный. Это тебя Он возхотел. Это тебя Он избрал. Потому что Он призывает к себе только того, кого Он хотел. Кого сам хотел, твое избрание написано, ибо вы знаете, братья и сестры, что ваше избрание в Господе не по плоти, но по воле Божьей, призвавшего вас. И пришли к Нему. Вот почему вы пришли. Каждый, кто приходит к Богу, это потому что сам Бог избрал его. Скажите, я избранный. Состояться. Но мы теперь посмотрим, на что Он избирает. 14 стих. И поставил из них 12, чтобы с ним били. Послушайте. Он позвал вас, чтобы вы били с ним. Он избрал вас, потому что Он сам хотел вас, чтобы вы били с ним. Он позвал вас, потому что Он сам хотел вас, чтобы вы били с ним. Он позвал вас, потому что Он сам хотел, чтобы ты лично бил с ним. Вот в чем дело. Я избранный, это уже что-то в духовном мире. Я избран для того, чтобы это делать. Я избран, чтобы покорить мир Богу. Я избран, чтобы бесы трепещали передо мной. Я избран, чтобы бил со мной. Поэтому не надо взлюмать когда-нибудь, о, Бог со мной или нет. Нет, Господь покинул меня. Ерунда! Он позвал вас, чтобы вы били с ним. Не вы его позвали, чтобы он бил с вами. Он с вами все время, Он обвязывает себя. Он позвал вас и поставил вас, чтобы вы били с ним. Скажите, что я поставлен. 14 стих, какое второе слово там? Первое слово. Один. И что? Поставил. Скажите, я поставлен на этом месте. Он поставил меня. Это мое место. Это моя судьба. Это мое призвание. Он поставил меня. Он избрал меня. Потому что Он сам хотел. Чтобы я бил с ним. Он сам хотел меня. Чтобы я бил с ним. Поэтому Он позвал меня. Выбрал меня. И поставил меня там, где я есть. Чтобы я состоялся. И был с ним всегда. И написано дальше, 13 стих, последняя фраза. И чтобы посылать их на проповедь. Я не знаю, буду проповедником или нет. Поставил вас, чтобы вы били с ним, и чтобы послать их на проповедь. Вот почему мы здесь собрали миссионерское призвание. Чтобы послать их на проповедь. Некоторые из вас вы сидите в Киеве. Вот в Киеве уже жрете. Что я сказал? Никто не понял. В Киеве живем. А сейчас вы не поняли. Он позвал вас, чтобы послать вас проповедовать. А вы хотите в Киеве сюда сидеть. Засиживать. Его цель призвание вас, чтобы послать вас проповедовать. Аминь. Чтобы послать вас проповедовать. Мы миссионеры, друзья. Yes. Но это еще не все. Самое интересное, интригующее для вас место, это 15 стих. Он избрал вас, Он сам хотел вас, чтобы вы были с Ним. И поэтому Он поставил вас, чтобы посылать вас на проповедь. Но для чего дальше? И чтобы они имели власть. Вау. Он позвал вас, чтобы вы имели власть. Скажите, Он позвал меня, чтобы я имел власть. Он сам хотел меня. Он позвал меня. Он призвал меня к себе. Поставил меня рядом с собой. Он меня посылает на проповедь.
Meia sam is brown. Согласно 15 стиху, чтобы я имел власть. Я уже имею власть. Потому что я уже избран им. Потому что он уже меня призвал к себе. Чтобы я мог иметь власть. Я уже ответил на его призыв. У меня уже есть власть. Послушайте дальше. И чтобы они имели, это не твоя забота. Это не твои головные боли, как ты будешь иметь власть. Все, он решает это автоматом. Чтобы они имели власть. Поэтому, если ты не говоришь, как власть имеешь, зря. Потому что он ради этого и послал, и дал тебе это. И не просто дал тебе власть, но он рядом с тобой еще. Чтобы подтвердить эту власть. Чтобы они имели власть, исцелять от болезни и изгонять бесов. А вы еще ждете помазание. Не помазание исцеляет власть от болезни. Помазание разрушает дела дьявола. А чтобы исцелять и врачевать, власть должна быть дана с неба. Оно уже дано. В чем дело? Но осознание должно быть. Он сам хотели, он позвал и поставили, чтобы они имели власть. Исцелять больных и врачевать и всякую болезнь. Вы уже имели власть. Он позвал, чтобы они имели власть. То они такие. Меня. Нас. Мы. Помните? Он пошел в синагогу. Считал, и все прославились от него. Почему? Потому что он говорит со властью. Написано, все удивились учением его и презрели на него, и прикованы лицом на него. Почему? Потому что он говорит со властью, как власть имеющий. Вот почему он перевернул весь мир. Один человек. Вот почему ученики, написано, куда бы они ни шли, пришли сюда мирные, светлые возмутители. Те, которые переворачивают мир сверх ногами. Кто хочет быть таким, который переворачивает мир сверх ногами. Встаньте, пожалуйста. Поднимите свои руки и скажите, Господь, я буду такой. Который переворачивает мир сверх ногами. Который переворачивает мир сверх ногами. Он говорит слово благодати. Ибо он говорит слово благодати. Дивились и приковали его. Дивились слову его. Слово благодати, которое выходило из уст его. Слово благодати, удивились, изумлялись. Слово благодати, которое выходило из уст его. Просите у Бога это слово благодати. Дерзновение, чтобы говорить. Чтобы перевернуть мир сверх ногами. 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 Написано, и эти пришли сюда. Те мирные возмутители, которые переворачивают мир сверх ногами. Которые переворачивают мир сверх ногами. И дивились учению его, ибо он говорил, за властью, как власть имеющий. Как власть имеющий. Как власть имеющий. И изумляли, и глаза были прикованы в дому, ибо дивились слава благодати, которая выходит из его уст. Удивились, и дивились слава благодати, которая выходит из его уст. И дивились слава благодати, которая выходит из его уст. Скажите Богу, что вы хотите говорить слова благодати. Вы не хотите говорить обыкновенные слова. Скажите Богу, я не хочу говорить обыкновенные слова. Я не хочу говорить обыкновенные слова. Я не хочу говорить обыкновенные слова. Я хочу, чтобы моя слова была наполнена благодать. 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 Лето Господне благоприятное. Я не хочу проповедовать суд. Я не хочу проповедовать осуждение. Но лето Господне. Лето Господне благоприятное. Лето Господне. Благоприятное лето.
Молись. Надо прогрузиться в слове, погрузиться в молитве, погрузиться в посте.